Привет, друзья! Если вы любите вкусные блюда за 30 минут, этот рецепт то, что вам нужно. Мне понадобится 3 куриных филе общим весом примерно 600 грамм. Нарезаю филе такими полосками. Друзья, напишите, пожалуйста, в комментариях, откуда, из какой страны вы меня смотрите. Я очень рада поближе познакомиться с моими любимыми зрителями. И всем передаю мой самый теплый привет. Друзья, этот рецепт такой быстрый и вкусный, что я готовлю его несколько раз в неделю, потому что готовится он действительно очень быстро и вкусно. Я уверена, что он вам понравится. Сразу сохраняйте рецепт, чтобы не потерять, делитесь с друзьями в соцсетях и, конечно, подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить мои новые вкусные видео. А я нарезала куриное филе на кусочки. Теперь хорошенько его посолим. А также добавляю черный молотый перец и можно добавить немного паприки или приправы для курицы. Также мне понадобится 3 зубчика чеснока. Если очень любите чеснок, как и я, можете взять больше. Чеснок раздавливаю ножом и меленько-меленько нарезаю. Вы можете измельчить чеснок при помощи чесноковыжималки. Добавляю чеснок курицы и теперь все хорошо перемешаем, чтобы специи впитались в мясо, пропитали его, и курица получилась очень сочной, вкусной, и, конечно, она получится очень нежной, потому что мы будем запекать ее по особому рецепту. Вы можете приготовить это блюдо в сковороде или в форме для выпечки, а я предлагаю приготовить его вот в таких лодочках из пергаментной бумаги. Лист пергаментной бумаги размером 30 на 30 сантиметров складываю вот таким вот образом, подгибаю края и закручиваю края как конфетку с двух сторон. Посмотрите, все уже готово. Вот такая лодочка из пергамента получилась. Я сделала 4 штуки. Беру 4 картошки среднего размера и нарезаю вот такими тонкими ломтиками. Картофель нарезайте как можно тоньше, тогда он очень быстро пропечется и блюдо приготовится буквально за 30 минут. Выкладываю картошку на дно лодочек, кладу в один слой, посыпаю солью и черным перцем, одну большую луковицу нарезаю полукольцами. Выкладываю лук на картошку. Лук также можно немного посыпать солью и черным перцем, а сверху на лук выкладываю курицу. Это блюдо, друзья, можно готовить как на каждый день, так и на праздничный стол. Вот такая подача в лодочках понравится вашим гостям и украсит праздничный стол. И если вы любите блюда из курицы, пишите в комментариях, я буду чаще предлагать вам быстрые и вкусные рецепты. Чтобы куриное филе получилось мягким, сочным и очень нежным, я обязательно смазываю его ложечкой сметаны. Вместо сметаны можете использовать майонез. Вот так хорошо распределяю, размазываю сметану. Посмотрите, блюдо уже очень аппетитно выглядит, просто пальчики оближешь. Ставим разогреваться духовку на температуру 180 градусов Цельсия. А пока беру кусочек сыра, грамм 100, и натираю на терке. Для этого рецепта подходит практически любой сыр, лучше всего твердый, но можно также использовать и моцареллу. Посыпаем сыром наши лодочки с картошкой, луком и куриным филе. Сыр создает такую шубу для курицы, и за счет этого курица получается действительно очень нежной и очень сочной. Мясо просто тает во рту. Нарезаю 1 помидор. Помидор выкладываю сверху на сыр.
Только посмотрите, как красиво выглядят лодочки с куриным филе и картошкой. Очень аппетитно. И отправляю блюдо в духовку на 30 минут при температуре 180 градусов. Духовку я уже заранее разогрела, так что духовка уже горячая. А пока готовится курица с картошкой, мелко нарезаем петрушку или зеленый лук. Вот и готово наше ароматное и сытное блюдо курица с картошкой и луком в духовке. Посмотрите, какая золотистая, аппетитная курочка получилась, выглядит просто потрясающе. Посыпаем петрушкой и можно подавать к столу. Давайте развернем одну лодочку и посмотрим, что там внутри. Посмотрите, друзья, вот такая красота! Это простое, но очень вкусное блюдо, которое обязательно понравится вам и вашим близким. Не забудьте подписаться на канал Готовим дома, чтобы не пропустить мои новые вкусные видео. Дорогие мои, ставьте лайки, пишите комментарии, я всегда рада читать ваши теплые слова. Желаю вам приятного аппетита, прекрасного настроения. И напоминаю, что с вами была Олеся на канале Готовим дома. Пока-пока и скоро увидимся!